Вот спасибо. Дорогие друзья, наш руководитель Александр Тимошков, он за барабанами. Достаточно редкий случай, когда барабанщик поет. Развеет без следа. Но до тех пор, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит. Если беда и если холода, Распослена скуки два и два, и берегут силы и дрова. Зря не шумят и не портят лес. Но иногда найдется вдруг чудак, и этот чудак все сделает не так, и его костер зальется до небес. Еще не все решено, еще не все разрешено, еще не все померкли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит меня. Был умней, кто свой огонь сберег, он обогреть других уже не мог. Но без потерь дожил до теплых дней. А ты был неправ, ты все спалил за час, и через час большой огонь угас. Но в этот час стало всем теплей. Еще не все решено, еще не все разрешено, еще не все померкли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит меня. Спасибо. Александр Тимошков. Светлой памяти Александра Барыкина. Мы песни его просто обожаем, исполняем, и нравится, когда их хорошо принимают. Здесь мы просим зрителей подход немножко. О, спасибо. Впереди тебя вижу
стоит, как будто цветной смешной газон. Это мудрый сон, но дураком настоящий сон. Я никогда не видел такого чуда. Бархатником в океане, как горные блюда. Музыка льется нежно из ниоткуда. Нет вокруг никого. Воу-воу. Сколько прожил я, но такое встречаю в первый раз. Солнце яркий диск надо мной повис, словно ананас. О, тоже чудес, без которых не бил мне белый свет. Здесь любимой нет, здесь гитары нет, значит сон мой бред. Я никогда не видел такого чуда. В океане, как горные блюда. Музыка льется нежно из ниоткуда. Нет вокруг никого. Я никогда не видел такого чуда. Бархатный холм в океане, как горные блюда. Музыка льется нежно из ниоткуда. Нет вокруг никого. Вау-вау. Спасибо.